17 година, як завжди, саме тут у тренді знаходиться лайка, містер сані стартап-шоу. Отже, незвичайні арт-конструкції для навчання та відпочинку у лісі. система безопасности для вашего дома, а Вау! также стоимость шага топ-моделей по подиуму. Все прямо здесь и прямо сейчас стартап-шоу. И для початку девчата, которые идут по подиуму на высоких подборах, выявляется, что кожаный крок оценивается у тысячи долларов. Да, так вот, финансисты из Американской ассоциации специалистов по бухгалтерскому учебу даже решили еще и подсчитать, сколько стоит все же каждый шажочек по этому подиуму. И оказалось, что шаг 23-летний Карли Клосс по подиуму оплачивается в размере 301 доллара, потому что за гонорар, за один выход девушка получает 9325 долларов. А Но стандартная ну, длина подиума сказати, при так. этом, кстати, 30, друзья, мои метров. Да. Но ну, Значит... они, вот сколько будет стоить один крок. А на самом деле они еще не подумали про то, сколько ей удалось пройти этим моделькам, перед тем, чтобы, как бы они стали этими зерками. Продаж? Ну конечно, я думаю, что этих шагов было множество Фейлов было в их жизни также много Но, тем не менее, теперь каждый шаг оплачивается в некую громадную сумму это круто, молодцы красотки Будьте в тренде наипрогрессивнейшего Знаемся и с новинками из свита высоких технологий Прямо сейчас в стартап-шоу с Нескафетром 1 на М1 Сан-Франциско считают, что когда а, ребенок попадает в дом, где нет родителей, он может так тихонечко пробраться, но все же некие камеры его заметят. Вот именно так родители будут узнавать yeah, о досуге своих детей. Так вот, да, кстати, вот компьютерный ум, который сейчас превратился в настоящую охрану безопасности для дома, называется, между прочим, он NG, а внешне он похож на цилиндрическую коробку с HD-камерой с обзором в 360 градусов. І обладають функцией, конечно же, начного відділення так. Таким чином ви зможете спостерігати і контролювати свій будинок, дивитися, хто в нього приходиться. При цьому навіть можете вбити себе у його пам'ять, для того, щоб він не відволікався на вашу особу і контролювати, контролювати, контролювати. Прикольна річ, і мені здається, що в майбутньому якраз це всі будуть завантажуватися такими речами. На кікстартері гроші успішно збирають і зовсім скоро побачимо на всіх електронних полицях. помимо этого всего, вы с помощью специального установленного приложения сможете наблюдать не только за своими детьми в момент, когда отлучаетесь. Это дум... будет Да, но также еще и будете смотреть за своими животными. Живы ли они, здоровы ли они, что кушали. Ячок ситер Коротше, от такі у нас сумасшедші новини були сьогодні. Ха! У нас ще А, є естонські студенти з академії мистецтв новили три гігантських дерев'яних мегафона в одному із лісів своєї країни. Для чого це було влаштовано? Ну ви ж розумієте, що звук проходить крізь ці мегафони, і він... Стоя ну, И тогда можно что-то, я, например, там какая-то мураха пробегла по траву Когда бабочка познакомилась с жуком, когда птички поют свои веселые песенки, а иногда и грустные песни. Тем не менее, студенты сотворили вот такие вот конусообразные лавочки, даже не знаю, как это целые домики, можно сказать, для того, чтобы можно было проводить свой досуг на open-air атмосфере. А се, тому, что от дождя, конечно же, прятаться. Также еще и может быть читать а книги. там еще не поганые месте для поцелунки да но тем не менее в случае если вдруг на улице дождь в лесу вы заблудились вы без проблем сможете переночевать без палатки вот в таком маленьком Помню, романтично хиппи стайл заценила. сегодня мы спилкувался из-за основниками проекта Mystery плей и разбрался я кстати кинозеркаю это можно больше назвать как игра с погружением в киносюжет с элементами квеста потому что квест тут не самое основное а самое главное это погружение в ту атмосферу фильма Воу, воу, воу еще нас пугали своими ответами наши звезды и сегодня они отвечали на вопрос что такое грексид грексид опять э, э, рубрика э, моя любимая под названием Наз назови лекарства грексид грек это имя она из наиомы киби аманитатухи фамилия и Мень, его зовут и Сид. Это когда Грег Дэвид присел и сидит и устал. Это просто человек. Это знаменитость. Грег, что ты делаешь? А, Мсид. А, ты сидишь. Ну хорошо, Грег. Сид, сид, сид. Может, это какая-то модная гречка? Все куда на налавке сидеть, баба-аня и баба-аня. Ты такая, что это? Хрексит, то ты -то вручила дать в Америке, черт некая. Что? Да, хремине, хрексит. Відома прислів'я каже про те, що як зустрінеш п'ятницю, так і вікенд проведеш. Тож, проводьте його із М1. У вас буде все музичне, як лавіка. можна? Так. Ай, ладно, у понеділок обов'язково з цією дивною дівчинкою ми зустрінемося, я ж замовляюся. Що відбувається? Це п'ятниця.